Я опаздываю на съемки. Увидимся на месте. Всем привет. С вами, как всегда, канал ЛК. Я несменный ведущий Кирилл Селедков. Сегодня у нас видео про мою летнюю жизнь и про костер. Поехали! Сейчас мы находимся рядом с моей летней усадьбой. Но у вас появляется вопрос, почему здесь, а не в усадьбе? А я отвечу. В усадьбе нету печки, поэтому у костра мы будем греться здесь. Костер горит, а люди греются. А именно, Женя, я, И Кирилл Леймакс, и Саша Леймакс. которого на канале всего 3К подписчиков. Высокоуважаемый все. Видос про костерочек закончился. Поэтому лайкосик, подписочка. Ну и все. Всем удачи, всем пока. Всем привет! Врубай. Сейчас мы находимся рядом с моей летней усадьбой. Но у вас сразу появляется вопрос, а почему не в усадьбе, а здесь? Ответ простой. Так, не обращайте внимания на животное неизвестное человечеству, потому что здесь костер, а печки дома нету. Пришлось здесь. Поэтому зажигаем. Неудачный кадр, но ничего страшного. Спички есть. Что за фигня? Удаляй. 3. Давайте уже сделаем нормально. Мы находимся на моей... Да, давай я...